Россияне, теперь вы поняли, во что ввязалась ваша власть? Если вдруг этого мало, приглашаю вас на экскурсию по другим городам средней полосы России. Давайте посмотрим, что происходит в российской глубинке после решения Байдена. Новгородская область. Я его вижу, но камера его не видит. Он пролетел. Люди даже к окну боятся подойти, потому что знают, что живут в пределах 10, 20, даже 30 километров от одного из самых крупных военных арсеналов в России, который является более чем легитимной военной целью для Украины. А вот это город Губкин на Белгородщине. Там, в глубине области, российские генералы имели неосторожность обустроить командный пункт. Думали, расстояние в 130 километров от границы убережет их от расплаты за военные преступления. И что в итоге? Не получилось, не фартануло. Короче, выхожу такая с больницы. Слышу, что-то бахает. Там идет дым. Я хочу подчеркнуть, это все события, произошедшие в разных регионах России всего за один день, точнее за половину одного дня. В принципе, теперь так выглядит обычное среднестатистическое утро в России. При этом по состоянию на сегодняшний день Украина атакует исключительно военные цели. Россия бьет по жилым домам и энергетической инфраструктуре. Украина по состоянию на 1002-й день полномасштабной войны этого не делает. Но я также хочу напомнить всем россиянам, что любое здание МВД, ФСБ, военкомата, многих заводов и других предприятий являются легитимными целями, поскольку принимают непосредственное участие в агрессивной войне, развязанной Россией против Украины. И те 30 тысяч дронов и 3000 ракет, которые Украина создаст в ближайшие месяцы, полетят туда. Все, что вы слышите о якобы скорой победе в СВО, это ложь. Украинская военная промышленность только набирает обороты. И уже скоро, каждую ночь, Россию будет атаковать не 30 и не 50 ракет и дронов, а как минимум 100. Каждую ночь. Вы узнаете, что такое война, которую вы развязали. Так зачем же затягивать? Подыграйте Владимиру Путину. Скажите, что он самый лучший правитель и что цели СВО выполнены даже без новых территорий в составе России. Убраться из Украины – это намного безопаснее для всех. Пришло время это понять. Ну а пока российские пропагандисты втирают населению по телевизору вот это. Хорошо. А если в Манчестере завтра будут кинжалы взрываться? Или в Бирмингеме? То что ты скажешь? А для чего тебе ядерное оружие? Англия. Наверное, защищать собственную территорию. И Брянск таковой является, естественно, как и другие территории. Но вы понимаете, вот это вот то, что произошло именно сейчас Байденом, наводит меня не на мысль, что говорил Трамп перед выборами, что нас Байден ввергнет в эту ядерную войну. А все-таки это было перед выборами. Но он имел-то в виду именно это, что если Байден победит, вот он тогда, у него развязаны руки, он начнет в том числе и с Украиной вот эти штучки. Да-да, вы ничего не путаете. Байден, который годами отказывал Украине в адекватной поддержке и спасал Россию от моментального позора, оказывается, ввергает всех в ядерную войну. Не перепутайте. Путин, который развязал кровавую бойню в центре Европы и прямо пугал всех ядерным оружием еще с 2021-го. Европейские страны автоматически будут втянуты в военный конфликт с Россией. Конечно, потенциал объединенной организации НАТО и России несопоставим. Мы понимаем. Но мы также и понимаем, что Россия одна из ведущих ядерных держав. По некоторым компонентам, по современности даже многих опережает. Победителей не будет. И вы окажетесь втянутыми в этот конфликт помимо своей воли. Он не втягивает никого в ядерку. А вот Байден совсем другое дело. А он не победил.
и времени у него нет. И он решил нажать эту последнюю кнопку. В каком мире мы живем? Кучка обезумевших имперцев убивают и шантажируют ни в чем не повинных людей, и еще их обвиняют в агрессии. А потом они рассматривают ракетную карту в прямом эфире и жалуются, что им тревожно. Давайте начнем с карты. Поставим карту, куда могут достать дальнобойные ракеты. Вот так она выглядит. Выглядит ужасающе. Это действительно так. Особенно их молчание. Казалось бы, что проще Байдену сказать: да, дали, да, разрешили. Но и тот, и другой, и третий вдруг как-то ушли в тину или, по крайней мере, прямо не отвечают на эти вопросы. Тактика стратегической неопределенности со стороны США – это вообще отдельная тема для истерик в пропагандистских студиях. Вашингтон наконец-то перестал трястись в страхе неизвестности, перестал прислушиваться к той таинственной неопределенности, которую навязывала Москва. И теперь Вашингтон сам таинственно молчит. Скобеева в ярости. Ни Байден, ни Пентагон, ни Госдеп, ни Белый дом. Никто на вопрос не ответил, хотя вопросы были заданы несколько раз. Зеленский уже подтвердил, что дали добро, а Байден молчит. Как это понимать? В чем суть этой странной игры? Грызня охватывает и студию Соловьева. Там ругаются по поводу и без. Сейчас на нашей территории идет война. Нашу территорию обстреливают. Наш Донецк, нашу Горловку, наш Луганск, Крым. Наш Крым. И это не категория. Новые, не новые. Что за формулировка? Это конституционная территория Российской Федерации. Это для нас. И есть еще, а для нас это единственное, что важно. Их мнение для нас вообще ничтожно. Нет. Их мнение, что мы не должны существовать. Поэтому их мнение нам плевать. Через губу. Нет. В соответствии с новой редакцией нашей доктрины мы базируемся на этом законе и применяем. У нас это право было всегда. Да, но благодаря, послушайте, не волнуйтесь, благодаря этому праву... Можете объяснить, почему мы я объясняю. Благодаря этому праву мы живы после 91-го года, понимаете? Ну ничего. Главное, что у Абти Алаудинова паники нет. Кадыровский генерал называет натовские ракеты «Атакамс» зайчиками и призывает их ни в коем случае не бояться. А не думайте о этих зайчиках. Какие-то там, кто-то разрешил бить вглубь там чем-то. Ну и сколько их у них, этих ракет? Сколько у них чего? С другой стороны, а чего еще мы ожидали от персонажа, который уже выиграл СВО? В данном СВО мы уже выиграли. Он, кстати, и сейчас на полном серьезе об этом заявляет. Не думайте об СВО. СВО мы уже выиграли. Кто бы что ни говорил. Я вам даю слово, что... бесповоротно. Россия в этом СВО уже выиграла. Что бы ни происходило. Ну и хит сезона: Алаудинов призывает русских начать массово рожать. А то в России, видите ли, что-то не так с демографической ситуацией. У меня гости. Значит, смотрите. В первую очередь показываю. Вот Ангелина. Вот у нее есть муж. Вот он. Мы договорились, что демографическая ситуация в стране, она реально требует того, чтобы наши русские братья рожали. Вот у них должно быть еще 2 детей. То есть я так думаю, что они не подведут Россию. Так что такие дела. Справитесь, я знаю. Но ракеты из США, Великобритании и Франции, а также, как следствие, и более свободное, активное использование украинских дронов и ракет по российским военным объектам уже сегодня – это еще не единственная проблема для оккупантов и пропагандистов. Старик Байден под завершение своей каденции решил отхлестать Путина прямо по центру принятия решений. Резиновая попа. Как минимум еще один раз. США отправляют Украине противопехотные мины. Это означает, что российское пехотное наступление приобретает, скажем так, новый привкус. Хотя привкус-то, наверное, старый, но вот масштабы совсем новые. Противопехотные мины – это то, что превратит, наверное, все российские больницы в радиусе 300-500 километров от границы с Украиной в военные госпитали. Российские кладбища постепенно начнут напоминать братские могилы.
противопехотные мины – это, возможно, самое страшное, что может произойти во время мясного штурма. И в России этим решением Байдена крайне недовольны. Послушайте, что говорит представитель так называемого МИДа. Вот эти противопехотные мины, которые являются просто жестокими боеприпасами, которые воздействуют именно на гражданское население, потому что вот они появляются в парках, скверах. И что такое лепесток, да, то есть там мина зеленого цвета, которая, попав в траву, она просто неразличима. Да, и самое ужасное, что ее крайне тяжело разминировать. Вот. И плюс еще Украина используют такие вещи, как кассетные боеприпасы, а по сути дела это те же самые противопехотные мины, которые забрасываются на территории и уже они либо взрываются сразу, либо лежат годами, ждут, пока какой-нибудь ребенок подойдет и она взорвется у него в руках. Поэтому это преступление, и за это преступление Украина понесет ответственность. Все хорошо, но, как всегда, есть один нюанс. Россия полным ходом использует и противопехотные мины, и кассетные снаряды, и многие другие запрещенные международными конвенциями типы вооружений. Россия даже не собиралась подписывать никакие конвенции ни об отказе от противопехотных мин, ни подписывать какие-либо соглашения о прекращении использования кассетных боеприпасов. Нет. Поэтому с появлением такого оружия у Украины война просто станет немножечко честнее в пользу Украины. Что, как мы видим, почему-то не нравится российским властям. Но еще больше, конечно, это не понравится российским оккупантам. Вот так пацаны наши лежат. О, камарад лежит. Помощник. Все в проходах. Госпиталя забиты. Что там? Участникам СВО предлагают списание кредитов до 10 миллионов рублей? Тогда вместе со списанием долга нужно быть готовыми и к списанию конечностей, внутренних органов и вообще жизни. Потому что новые условия на поле боя, складывающиеся по ту российскую сторону линии фронта, именно это и предполагают. В этой ситуации больше всех умиляет уровень безумия и неадекватности Путина. Нет, дело уже даже не в его ракетно-ядерных угрозах, которые, похоже, и на Западе мало кто теперь боится. Все дело в том, что в эти самые дни, несмотря на все то, о чем мы с вами поговорили сегодня, Путин пытается тайно передать команде Трампа свой так называемый план раздела Украины. Он на полном серьезе хочет вот этого. В связи с этим еще раз обращусь к жителям России. Скажите, а вам точно нужно это СВО? Вопрос, конечно, риторический. Что не риторическое, так это мой призыв задонатить на Силы обороны Украины, если это для вас безопасно. Вот по этому QR-коду, либо по ссылке в описании. Все, кто смотрит нас не из России, для вас это 100% безопасно. А именно Силы обороны Украины, я хочу напомнить, обеспечивают безопасность не только Украины, но и всей Европы, а также многих стран Азии. Пока Россия воюет в Украине, вам не приходится воевать с Россией в Азии. Также прошу всех поставить лайк этому видео, написать комментарий и поделиться роликом в соцсетях, чтобы приблизить окончание абсурдной войны, развязанной Путиным. Помните, что информационная составляющая имеет колоссальное значение. И спасибо вам огромное.